Привет, ребята! Сегодня у нас ситуация камин. Как открыть камин, чтобы его помыть, да? Сейчас покажу, какой он у нас. Вот у нас получается такая монолитная конструкция, которая у нас открывается только вверх. Вот сейчас покажу. Вот. То есть он выезжает так вот наверх. Но нам нужно помыть стекла, да? И вот так вот все стекло помыть с этой стороны, это очень неудобно. Есть разные варианты. Один вариант — это ключик у клиента, спрашиваем. И наверху вот здесь вот, как правило, всегда есть такие, скажем так, места. Сейчас я его пущу. Здесь есть места, где такие рычажки, да, то есть с помощью ключика можно переключить рычаг, и двери начинают открываться в нормальном состоянии. В нашей ситуации здесь я вижу, вот у нас один рычаг, методом тыка пробуем. Один я открыла, пытаюсь открыть дверь. Вот у меня, простите, у меня нижний был не закрыт. Но сейчас покажу, как эта ситуация получается. Нижний закрою. То есть вот мы открыли рычаг. Почему у нас... Нет, все. Нижний закрыла. То есть вот мы верхний открыли, мы понимаем, что здесь она отходит, но что-то ее еще держит. Ищем дальше. Вот нашли нижний, открыли нижний, и у нас дверь красиво вот открывается таким образом, да? Всегда ищите варианты и закрыть, чтобы вот так защелкиваем. И здесь наверху тоже вот так защелкиваем. Такие же рычаги есть и с этой стороны. То есть можно также само открыть и дверьку ту с той стороны.